Я отошел меньше, чем на минуту. Когда ты успела наполнить тележку? Ну, звучала такая приятная музыка и этикетки красивые. Я не знаю, как все это произошло. Это тоже уловка маркетологов. Спокойная музыка задерживает людей у полок и вынуждает их совершать ненужные покупки. Так, похоже, там твой муж чудит, надо разобраться. Так, вот тебе держи навигатор по магазину. Там отмечены только необходимые пункты. Строго следуй по маршруту. Я пошел. Маршрут построен. Держитесь с правой стороны. Ярик, почему пойти? А скидочную карту оформлять будем? Да, давайте. Стой! Стой! Давай пиши, подписывай. Не делай этого! Да почему? Мне ж скидка будет. Ты посмотри, что ты подписываешь. По договору они имеют право передать свою личную информацию кому угодно. После этого тебя начнут доставать с предложениями разного рода. Купи наушники. Часы. Короче, что-то Кенни очень увеличить размер своего. Так, стоп, не надо. А вы знаете, Михаил, я готов все это потерпеть ради хорошей скидки. Тут кто-то сказал скидки. Большинство магазинов техники под видом скидок прячет те товары, которые не удается продать никаким другим способом. А как же скидки на нормальный товар не бывает? Ну посуди сам. Зачем делать скидки на товар, который так неплохо продается? Ну хорошо, а Черная пятница, это же день, когда скидки практически на все. Маркетологи называют это драматическим подорожанием. Это один из основных способов создать искусственный спрос на никому не нужный товар. Давайте я покажу. О, на. Фу, какой неинтересный товар. Сынок, не смотри, пойдем. Но стоит лишь дождаться Черной пятницы и сделать вот так. Не знаю, зачем мне это нужно, но раз такая скидка, то я мечтала об этом всю свою жизнь. А ну, отдай! Кстати, товары, купленные по таким скидкам, возврату обмену не подлежат. Мне плевать! Я сделал свое дело. Теперь мне пора туда, где творится настоящий беспредел. Это куда? Магазин все по 45. И вообще, ты когда-нибудь задумался, почему эту пятницу называют именно черной? Обычно ведь этим цветом ничего хорошего не обозначают. Я думаю, что... Смысл в названии. Американские бухгалтеры отмечали убытки красным цветом, а прибыль черным. Поэтому вся суть Черной пятницы в том, что выигрывают не покупатели, а сами магазины. Это абсолютная правда. Женщина, стой. А ну-ка иди сюда. Да, Ишка, алло. Это не реклама. Да нет, не купил тут такое, знаешь, драматическое подорожание. Да. Да кто? Я гаустян и ковбой. Нет, не пил. Нет, не купил. Так, все, я домой приду и все расскажу. Нормально? Угу. Тут Миши нет. Даже жаль. Так, друзья мои, давайте забываем про Мишу. Сыночек, у тебя день рождения, так что с днем рождения, Витя! С днем рождения! С днем рождения! Витька, с днем рождения! Оставь нас спокойно. Я просто хотел подарить подарок. Смартфон, ура! Нет, круче. Набор «Собери смартфон своими руками». Класс! Знаешь что, Миша, нам надоели уже твои сюрпризы, если честно. Так что давай, уходи. Давай.
постой. Подарок забери, мне не нужен. Я надеюсь, я тебя больше не увижу. Увидишь, увидишь. Нет, нет. Нет. Да, потому что это мое шоу. Миша портит все. Еще увидимся. Сало не сейвит. Сало. Всем пока, вы были на канале Миша портит все. Всем пока.